Сидим з денчиком, там грузчики носять наші вещи. Грузчики. Мужик здоровий, чорний. І баба теж чорна. Грузчики. Я думала, там прийдуть якісь ну, здорові мужики, там 4-5, ну три хоча б. Мужик з бабою. Не розумію, як вони це будуть носити. Не знаю. Зенчиком вышла, чтобы не мешать им. У денчик бегает по ногами. Сидим возле этого. Возле бассейна. Ой, на прощанице сниму наши апартменты. И пальмы мои. Ненавистные. Пальмы хорошо, когда приехал и отдыхаешь. А жить среди пальм мне не нравится. Это наша машина, куда вещи грузят. Тихо, тихо. Все, мужик. Молодой, здоровый, сильный, конечно. Но еще женщина. И молодая тоже. Самая женщина, девушка. Вс. День-грын-дынь-день. Все вынесли. Дыночку до нервнича. Ну все, дурачки убираем. Тут пусто. Пусто, пусто, пусто. Ванна с туалетом. Сейчас, Данисочка, ну не обнищай. Тут еще одна ванна была. Тут еще одна ванна была. И тут спальня. Пока блока-то. А вот тут Там балкончик был. Я же как бы, ним никто не пользовался. Все грязное. Все, сейчас хату будем сдавать. Сейчас придет представитель с офиса. Примет у нас. Ну, подавится, чтобы ничего не было тут поломанное. После каждого жильца будут, ну, делают ремонт. После нас тоже тут будут делать ремонт. Срывать вот эти ковролины. Все будет краситься, мышца убираться и потом заедут новые люди. тоже переживал, я не понимаю, что происходит. Ну еще бачки маленькие. Будем ехать сами за рулем. Стивен будет за рулем, а мы с Денчиком сбоку. Потом расскажу поподробнее. Там был другой вариант, но слишком дорогой. Ну, мы так решили, нам так будет. Да, и дешевле, и романтичнее. Вот такие. Змины у житю. У моему житеви. Едем ее потом скажу. Я же буду держать интригу. Куда едем? Не скажу. Скажу уже, когда проедем. Покажу и расскажу. Как там говорят? Ставьте лайки. Боже, даже знаю, как накажу. Ставьте лайки, короче, и ждите новых новостей.